Владимир Сапрыкин о семейных юбилеях. Читает автор. Мелькают свадеб юбилеи 5, 10, 20, 40 лет, но другой, тебя милее, поверь, на этом свете нет. Ты опора и надежда в одном лице, жена и друг. И только истинный невежа сказать «люблю» не может слух. С нуля семью мы создавали, чтоб в шалаше построить рай. В беде друг друга не бросали, не говорили слов «прощай». Детей рожали и растили, для внуков накопили сил, чтобы в стране своей России семьи каноны каждый чтил. И пусть мелькают юбилеи, ушедших лет совсем не жаль, ведь наши души, не старея, штурмуют призрачную.